Прізвище вже давно стало професією, а це і надихає, і живить, і дає сили творити, надіятись, вірити і любити. Ніно сухішвілі яскрава представниця вже третього покоління засновників відомого на увесь світ національного балету Грузії Сухішвілі. Вы знаете, по отношению вот к национальному балету Грузии, я бы сказала, что искусство способно не просто спасти мир, но и, наверное, спасти человеческую жизнь. Потому что вот с вашими бабушкой и дедушкой, с основателями балета Нино и Великого Сухишвили, именно так и было. Их ведь спасло искусство, когда они показали Сталину номер, Потому что ваша бабушка, Мину у она же, ее отец был репрессирован. Или тоже угроза такая стояла над ней? Да, вообще в те годы каждый второй был репрессирован. Это как бы не так особо и не, ну как сказать... Не так уж редко было в те времена, в те годы. Но я считаю, что их скорее спасло вот их труд, вот любовь к своему делу, и это, ну, какая-то, ну, неописуемое, как бы, ну, желание такое, чтобы создать этот ансамбль и свою мечту реализировать. И, в принципе, у них это получилось, потому что это как-то неописуемый труд, энергия. И вот желание, чтобы создать такой ансамбль и показать этот ансамбль всему миру, вот это им давало силы, и это как раз их и спасло. Потому что они в очень трудные попадали в ситуации, времена были тяжелые, и военные годы, и в принципе, и потом 50-е тяжелые и сталинский период, и потом, и потом это все было очень сложно. И это была скорее ну, борьба за выживание. И вплоть до, ну я не знаю, до сегодняшних дней приходится бороться. И бабушка моя часто любила повторять, что ее называли не знаю, великим хореографом и танцовщицей, и она была очень известная личность. Она всегда говорила: "Я боец, я всю жизнь борюсь" за свое искусство и в принципе, за свое место под солнцем, всегда при приходится бороться, это не только нам, это всем, это не только людям искусства, наверное такова жизнь. Считается, что красивая женщина, она прежде всего властная женщина. Бабушку вашу назвали железные леди. А вот ее методы в работе с артистами балета вы используете? Ну, вы знаете, методы работы, как я, я думаю, что это, ну, тут не только сила, тут нужна дисциплина, нужен порядок, и не только в искусстве, всегда везде, иначе не будет качества. Так что, ну, творческие люди, они такие, ну, немножко... Свободно, их обязательно надо сдерживать, чтобы они всегда чувствовали как бы сильную руку. Так что вот эти методы, они оправдывают, и в принципе у нас и сейчас очень жесткая дисциплина, у нас есть свои законы. И наши члены коллектива, танцоры, они знают, что если они что-то сделают не так, они потеряют работу элементарно. Так что это и сейчас в силе, и мы считаем, что это очень важно. Правда, надо, конечно, ну, лавировать, потому что... С -с -с творческими личностями с людьми искусства очень трудно это они же не в армии это как бы творческая такая атмосфера но в принципе они как спортсмены им нужен режим им нужен порядок и в принципе мы стараемся чтобы все это было как в меру Заврожливо темпераментні танці пристрасних джигітів і чарівно витончені рухи граціозних грузинок захоплюють навіть найдосвідченіших у цьому мистецтві. І тільки професіонали знають, скільки годин варто провести в репетиційних залах, щоб домогтися тієї неперевершеної грації і віртуозної точності. скажем, какие-то символические традиционные методы посвящения, вхождения в коллектив артиста нового, например. Да, конечно, как и везде. У нас есть, как бы, ну мы называем это, как бы, ну крещением таким боевым крещением, когда приходит новичок и когда или когда он едет в первый тур какую-то страну, не имеет значения, все-таки это для него как бы крещение и эм... Мы считаем это, что ну, коллектив должен принять первым долгом. Есть, конечно, какие-то свои такие, ну, как бы посвящение бывает такое, но в принципе в основном должен принять коллектив. Например, вот у девочек принято после первого концерта зацеловать красными губами, и у них как бы такие все помады на лице бывают. Есть еще разные методы, в принципе, но такие есть и шуточные. Ну, в принципе, надо как-то вливаться в коллектив, это не так уж легко. Все-таки тут свои законы, как я вам говорила, есть свои какие-то правила, есть старшее поколение, есть среднее поколение, и как бы свои традиции, свои законы. Я считаю, это как маленькое государство наш, кол наш коллектив. Есть разные иерархии, и есть свои законы, свои правила, и, в принципе, это модель государства. И мы считаем, чтобы как бы было все, ну, чтобы был порядок. Так что закон есть закон, и у нас тоже есть свои законы. сказали только что такую интересную мысль, что ваш коллектив – это маленькое государство. Вот сейчас очень модно известным людям идти в политику. Раз вы создали такую успешную модель государства, национальный балет Грузии, не было ли у вас мысли пойти еще в политику и сделать глобальные что-то в масштабе государства? Именно? Честно говоря, у меня не было таких мыслей, я не имею такого желания, но предложения были. Парламент Грузии? Ну, знаете, до парламента не дошло. Мне предлагали пост министра культуры Грузии и участие в разных предвыборных кампаниях партии, но я всегда отказывалась. Я считаю, что это не мое, и никакого желания идти в политику но, наверное, у меня нет. Деньги. Наверное, больше, чем... И большие агрархи... проблемы тоже. Нет, это не мое. Вы закончили Академию художеств, и насколько я знаю, у вас были очень успешные выставки во всех странах Европы. Ну, это было так Конечно. давно. Вы знаете, я закончила да, Академию художеств. Это мне помогает моя профессия и сейчас в ансамбле. Потому что я не только руководитель, я еще занимаюсь дизайном костюмов и как бы ответственно за, как выглядит танцор на сцене, костюмы. У нас, правда, нет декорации, но света, свет, освещение. В принципе, я руковожу вот этой сферой тоже в ансамбле дизайном. Но мне только помогает эта профессия. И, честно говоря, ансамбль отнимает столько времени, что как-то это уже э, художество перешло уже как бы в мое хобби. В основном я занималась э, керамикой. Это дело я очень люблю. И, к сожалению, нет времени заниматься активно, но чтобы расслабиться, всегда приятно посидеть у гончарного круга. Для Нино балет не просто работа. Это ее жизнь, ее вдохновение, її радості і перемоги. Закінчивши Академію мистецтв, вона стала не лише дизайнером усіх костюмів ансамблю, а и його директором. Может быть, потому что вся, вся ваша жизнь посвящена именно искусству танца. Вы как-то не сложился ваш роман с кино? Вы, кино ну, у меня роман. особого романа не было, просто это в молодости было несколько предложений. Как-то я э, снялась в нескольких картинах, но так это просто для развлечения. Вы это После вы я не и. Нет, его? никогда. Я особенно никогда как бы кино это тоже. Как это ветля? си. Ж -ж Живете, но... Входите, пожалуйста. Благодарю вас. Все настолько много времени у меня отнимает дело, которым я хочу заниматься. Это стиль жизни, это вся моя жизнь, и я хочу заниматься только этим. Поэтому не хочу как-то, ну, раскидываться по разным другим делам, и, честно говоря, не остается времени чем-то другим заниматься. Как бы вся жизнь посвящена этому ансамблю, это у меня как бы уже в крови, и я, и мой брат, и Лико, мы выросли просто вот к любовью к этому коллективу, и мы не представляем себя вне этого коллектива как-то и э, настолько серьезно к этому относимся, что вот иногда даже думаем, что это что -то на грани фанатизма уже. Потому что иначе невозможно, если я до конца не отдаваться этому делу, ничего не получится. Не будет такого успеха, не будет такого качества. И, честно говоря, вот третье поколение уже в моей семье как-то ну, всецело отдается этому делу. И держать ансамбль и держать его на таком уровне, на котором он сейчас, ему почти 70 лет уже нашему ансамблю, что это очень сложно, это нелегко. И это большая честь для нас, но и это, конечно, очень сложно. Надо всегда держать планку, надо всегда развиваться. И в принципе это, это нелегко, но это то, что мы хотим, это то, что я лично хочу делать в жизни. Планируете э, юбилейный э, сезон провести 70-летний через два года в 70 лет Да, официально мы считаем день рождения ансамбля 45-й. Ну, официально, статус, когда получил ансамбль. Хотя он существовал еще в военные годы. И даже в 43-м участвовал э, в концерте э, в в Тегеране в сорок третьем, когда известная тройка встречалась, Сталин, Черчилль и Рузвельт в сорок третьем в Иране, ансамбль там тоже участвовал и принимал участие в концерте. Но официальный статус до 45-го он не имел, так что мы все-таки считаем официально его рождение 45-й год, июнь, 11 -го июня. Это первый концерт, когда вот ансамбль получил государственный статус. Но он существовал и в 30-е годы, и в конце 30-х, и когда готовился ансамбль и создавался. Ну, юбилей у нас был... Мы спа... много раз мы справляли. И 50-летия, я помню, самостоятельно я уже готовила 50-летия ансамбля, и 60-летия. И, в принципе, мы его справляем каждый... Десятый, да, мы да, очень празднуем юбилей ассамбля, обязательно что-то новое предлагаем зрителю, и вот традиционно это для нас такой праздник большой. А государство вас поддерживает, дарит вот подарки какие-то? Ну подарки так особенно я не помню, чтобы нам дарили, но государство поддерживает тем, что мы государственный ансамбль, мы на дотации, мы бюджетные организации, ну, так что за... Ну естественно, конечно, это немного, но лучше чем ничего. Но мы как бы сами себя тоже. Ну, у нас есть эти дополнительные как бы гастроли, гонорары, так что одним бюджетом не протянешь. А эти гастроли и гонорары, и вот эти дополнительные концертные ну, туры, это все нам помогает, конечно. Ваш дедушка, он ставил э, танцы, и не только, например, для своего коллектива, но и в, в ведущих театрах, например, Украины, в Театре Оперетты, в Театре мускомедии в Киевском, и в Ленинграде, и в Театре Станиславском, И в Москве, и в, и в Большом Москве, театре, да. да он работал и с Голизовским, и в Большом театре работал. Ну, это было время, когда ну, ансамбль пока еще не существовал, официального статуса не, умел, не имел. И дедушка с бабушкой, они как бы в паре работали и работали, работали они даже и в джаз-оркестре Леонида Утесова. Так что они и балетом занимались, и джазом, и танцевали и танго на эстраде, и, в принципе, ну, конечно, главной как бы, идеей было создание ансамбля народного танца Грузии, и вот они это сумели. чисто народный характерный танец, который существовал вот этнически, он, никогда, он и дедушкой, и не пользовали. Они пользовались основой, традициями, но создавали свое что-то и создавали новую хореографию. Они были верны пятью принципам Михаила Фокина. Это пять принципов нового балета. И, в принципе, они свой стиль развили еще в 30-е годы. И мы придерживаемся их стиля. Это стиль использовать народно-характерные движения, традиции и на этом строить новую хореографию. Я считаю, что это единственный правильный путь развиваться, потому наш ансамбль по сей день так популярен, так известен и по сей день он так эм, как бы ну вас эм, ну воспринимается как один из лучших коллективов, потому что он всегда развивается и не стоит на одном месте. Народный танец очень интересный, народное творчество – это самое важное. Но как бы, честно говоря, на одном народном творчестве не покоришь сцены мира, начиная с «Миланской ласкалы», заканчивая, там, я не знаю, «Ковенгарденом» или «Парижской оперы», или еще я не буду перечисливать все известные театры и сцены, где выступал наш ансамбль и выступает и сейчас. Поэтому я считаю, что вот это новаторство и было главной фишкой дедушки и бабушки, когда они создали этот коллектив. Мы просто продолжаем их путь, который мы считаем, что правильный. Вот. А что как каждый хореограф должен вносить что-то свое, свое новое. Эта новая кровь, она очень важна, это обязательно, иначе не будешь развиваться. И я считаю, что вот стиль нашего ансамбля именно вот это и есть. На народном творчестве делать новую хореографию, используя народное, ставить новые номера. И я считаю, что это правильный путь, он оправдывает, по сей день он оправдывал. И я думаю, что будет и так в дальнейшем. Скажите, а вот какие вот три основополагающих принципа назвали бы вы для того, чтобы коллектив народный коллектив национальный, да, вот, стал успешным, как, например, национальный балет Грузии Что ну, для этого надо вот три Успех. Принципа. Ну, я считаю, что главное это надо обязательно, ну, надо развиваться, не надо останавливаться на одном месте. И плюс еще надо... Я считаю, что творчество, оно исходит из народа. Но каждый хореограф должен уметь его правильно использовать, добавить что-то свое, там немножко вкуса, знания. И я считаю, что вот главное еще надо любить свое дело и заниматься им, отдаваться всецело этому делу. И тогда успех, он как бы... буде гарантіровано. У світ танцю спадкоємиця славетної династії Ніносих Ішвілі прийшла свідомо. Ще з дитинства разом із братом Іліко вони ходили на заняття до аматорського гуртка. Батьки ніколи не втягували їх у професію Соломіць, але й поблажок теж не робили ніколи. На все життя Ніно запам'ятала мудрі слова своєї легендарної бабусі: шлях до вершини слави. Не такий вже й складний. Найважче. Зуміти залишатися на ній, з цим важко не погодитися. І якщо талант передається з покоління в покоління на генетичному рівні, династія справжня в повному розумінні цього слова лише тоді, коли людина працює з любов'ю, так як красива і шляхетна нінок.